Можно покушать, чтобы здесь вообще не было. Всем добрый вечер. Очень рада быть у себя на родине по такому замечательному поводу. Первый раз, кстати, надеюсь, что еще раз приеду. И не раз приеду. Очень приятно видеть знакомые лица. Правда, мало, но все-таки. Раньше, когда я здесь еще жила, в деревне Николе, я как-то воспринимала это обычное место, ну, наверное, как любой человек, который воспринимает свою родину, пока там живет, обычное место, да? Только когда уедешь отсюда, уже понимаешь потом, насколько это важно, насколько это близко, родное и необычное на самом деле. Очень, конечно, жаль, что приходится оценивать все это и думать об этой важности, только вот когда на самом деле приезжаешь на такие мероприятия. То есть приехала на выходные домой, у меня тут мама живет с папой, приехала на выходные домой, некогда вот этого оценить. Ну и спасибо тогда организаторам за такое мероприятие. Спасибо Николаю Михайловичу Рубцову за то, что наши земли все-таки стали такими известными. Вот, что еще сказать? Читай стихи. Стихи. У меня как бы нету специально о природе, например, о родине, вот с собой сейчас стихотворений. Я могу прочитать просто одно стихотворение, которое я написала, можно сказать, последнее, посвященное Великой Отечественной войне, в память о своем дедушке Алексее Игошеве, который участвовал в Великой Отечественной войне, вернулся с нее и даже успел понянчить меня маленькую. Жил он вот там в деревне, да, у того леса. Сейчас этой деревни уже, наверное, нету, но название до сих пор у меня в паспорте написано. Деревня Фриниха. И когда я где-то показываю свой паспорт, у меня спрашивают, как это читается. Да, кстати, не село Никольское, а деревня Фриниха. Вот, и я о дедушке хочу такое прочитать стихотворение. Достану с полки старенький альбомчик. Рассыплю ворох фотографий старых. В них век ушедший тяжкий путь закончил. Там прошлое в одеждах ответшалых. Там дед мой в орденах. Смахну пылинки. Вокруг него цветочки полевые. И пусть без цвета старенькие снимки, глаза его, я знаю, голубые. Еще я знаю, что меня качали с любовью и до самого рассвету. Те руки, что Россию защищали. Те руки, что приблизили победу. И пусть мала была, и плохо помню тебя, герой, к большому сожалению. Свой долг перед тобой, клянусь, исполню, и память сохраню я поколению. Спасибо, дедушка, тебе за небо, за дом родной, детей, мгновение счастья, что русские поля богаты хлебом, что детство мое было без ненастья. Светлана Немирова действительно хочется надеяться, что село Никольское литературное село продолжает Светлана Немирова и многие другие никольчане. Это и Елена Мартюкова, это и Валентина Игошева, конечно же, безусловно, мама Светлана. Так что село Никольское село литературное, и дай бог, чтобы эта традиция продолжалась и дальше. Ну а мы переносимся, наверное, в территорию города Тоть. Ольга Леонидовна, что же вы там маячите у нас в аппаратах в стороне? Приходите к нам, в нашу дружную компанию, расскажите, кто вы такая, откуда вы пришли к нам. Никто не знает. Я оттуда пришла, я опоздала. Ну, я работаю в редакции «Тотинские вести». В этом году, кстати, у нас свой проект, посвященный 80-летию поэта Николая Рубцова, называется созвучно с книгой Сергея Багрова, да, «Россия, Родина Рубцова». То есть мы так и назвали, и этот проект посвящен не только мероприятиям, связанным с именем поэта, а вообще о нашей родине, о наших деревнях, о наших мастерах, о наших традициях, о русском языке, о чистоте родной речи.
Вот. Ну, еще я тоже пишу стихи. Вы извините, что вообще не готовилась, поэтому просто прочитаю самое последнее. Оно, кстати, вот именно навеяно вот этими рубцовскими ночами, рубцовским костром, на котором я первый раз нахожусь. Называется, ну, оно посвящено деревенским ночам, можно так сказать. Туманная дымка над полем росистым, ночное дыхание темной реки. Брожу я тропинками в рощице мглистой. Покой, тишина и ни капли тоски. На камень присяду, и духом прохлады навек надышаться хочу у воды. Чтоб память души и для сердца отрада навечно остались, как рая, следы. Вдали за холмом деревенька простая, укрытая сумраком, все еще спит. И ни голосов, ни собачьего лая, лишь речка у ног что-то шепчет, журчит, да птичье трещание, да всплеск где-то рыбы, да всполохи ветра в прибрежных кустах. Все это когда-то давно уже было и вечно останется в этих местах. Забрежет рассвет, вместе с ним просыпаясь, деревня заохает и заворчит пастушьими криками, радостным лаем и скрипом колодцев поля огласит. Загрохают ведра, чуть стукнут ворота, и петухи заведут разговор. И ночь уплывает с полей с неохотой, и звезды слабеют, светлее простор. Спасибо. Мы, конечно же, будем ждать только материал на наших мероприятиях, в Серафне Коля, в Российском костре, Тотинских песнях. Надеемся, что он появится. А я тоже на своей стене ВКонтакте выложила последнее стихотворение Ольги Леонидовны. Написала, что вот поэтесса, значит, тотинская, и по совместительству корреспондент тотинских вестей. Редактор обиделся. Написал корреспондент, это основное место работы. Вот ведь как. Поэтому Ольга Лида может быть по совместительству поэтессой, но никак не по совместительству корреспондентом. Да. А вы прочитайте это стихотворение, которое я выложила. Это? Да. Ой, ну ладно, я прочитаю. Я просто думала, может и потом, ну хорошо. Пока еще. А вот это вместо себя, да, что посадили? И кто ничто не Стихи рождаются от боли. Я когда его писала, вот эта вот строчка, она где-то у меня крутилась в голове. Я потом нашла в интернете, вот именно с этими словами очень многие люди писали. И у каждого свое. Вот. Просто чтобы никто не подумал, что это какой-то плагиат, но такие стихи действительно есть. Но у каждого свои слова. Нет мечты. И не от счастья, нет любви, не от покоя стихи приходят, не от страсти стихи рождаются, от боли. Когда тоска, когда тревога, когда на сердце грусть ложится, безумству творчества дорога. Здесь муза даже не приснится. Нет вдохновения у поэтов. У них рождаются поэмы, когда кровавые рассветы, когда тяжелые дилеммы. Стихи приходят вместе с криком, беззвучным, страшным и тоскливым, когда душе совсем поникнет под безразличием молчаливым. И вот тогда, избитой, из выжженной души, из сердца, стихи рождаются молитвой. Они летят единоверцем. И несмотря на то, что светил мотив стиха, прекрасен, строен, не вдохновение его любит. Стихи рождаются от боли. А может быть кто-то еще почитает? Может кого-то мы не знаем, какого-то. Как пусть каждый-то почитает. Татьяна Мирчук, отчество, ну не знаю. Насколько Александра я знаю, поэтов нет Татьяна Александровна тоже пришла презентация книги, по-моему, в Череповце. Представитесь, откуда вы приехали. Я думаю, что даже один населенный пункт, откуда приехала Татьяна, вызывает аплодисменты. Это Комсомольск на Амуре. У вас еще, наверное, не было, да? Нет, у нас был Пекин. Пекин, это мы уже знаем, уже, да. Мы дальневосточники. Это уже наш Пекин. На Амуре ближе к Пекину. Да, да, мы
Артем, да, Приморский край был. Очень, да, я знаю, что там Рубцовский центр живет своей жизнью очень хорошей. Очень рада, что наконец-то добралась до Николы, до духовной родины, можно сказать, всех поэтов. Ну, в первую очередь, конечно, Николая Михайловича Рубцова. Нашей гордости, нашей любви неприходящей, нашего постоянного преклонения и удивления тому, что вот начинаешь читать стихотворение Рубцова, каждый раз находишь в нем что-то новое и до такой степени музыкальное. Вот почему нужны люди разных всевозможных профессий творческих? Музыканты, художники, поэты, писатели, кинорежиссеры и так далее и тому подобное. Потому что каждый видит вот мир вокруг нас находящийся в своем, наверное, каком-то аспекте. Это как калейдоскоп. Потом из этого калейдоскопа мы собираем какую-то общую картинку. Вот все кругом одинаковое, а вот каждый из нас видит что-то свое. И потом вот из этих пазлов собирается общая картина мира. Поэтому творческие люди, они нужны. Они, наверное, открывают людям вот какую-то такую правду, которая недоступна просто простому обывателю. Поэтому я горжусь, что я в какой-то степени к этому количеству каких-то людей, каких-то таких бестолковых или не знаю, не от мира сего примыкаю. Вот приезжаю сюда на родину для того, чтобы набраться вдохновения, для того, чтобы потом писать стихи. Стихотворение. Радуюсь. Опять как в детстве радуюсь. На родине живу. Опять как в детстве окаю. На родине живу. Опять читаю Фокину. Опять кошу траву. Не сплю ночами белыми. В окошечко гляжу. Руками загрубелыми уже не дорожу. Вся в синяках да в ссадинах от сельского житья. Но этот труд отраден мне. Признаюсь честно я, растет лучок на грядочке, да и петрушка есть, смородина в порядочке, крыжовника не счесть, малина с вишней в будущем, а жимолость черна, цветов большая клумбища, не так мила она, погода тоже разная, то солнышко печет, то радугой порадует, то дождичком сечет, и все мне как в диковину, все словно в первый раз, как будто жизнь по-новому сегодня началась. Браво! Ну и раз уж Рубцов, то, конечно, это наша любовь такая общая. Хочу сказать, что на Дальнем Востоке Рубцова тоже любят и знают. И я как могу, так пропагандирую тоже его творчество. На всех своих вечерах, на всех своих встречах я всегда читаю или стихотворение Рубцова, или поем песни его, и приглашаем творческих людей, которые тоже исполняют даже песни вологодских композиторов. Ну вот такое стихотворение «Плач по Рубцову», потому что, когда читаешь его стихи, ужасно жалко, ужасно, такой судьбы ему как бы не желал, как родному. «Плач по Рубцову» называется. Что же ты, его душа, не утишила? Что ж ты голоса беды не услышала? Не расшторила окно для ночной звезды, путь последний неземной размела следы. Разве он с тобой, душа, не в ладу жевал? Разве он не для тебя песни распевал? Разве бедами гоним, как бездомный пес, не тебя, согрев теплом, возле сердца нес? Что же ты ему добром не ответила? Что же ты его любви не заметила? Что же ты его врага не отринула? Что ж до срока ты поэта покинула? Ну, еще одно стихотворение. Бог любит троицу, прочитаю третье. И ретируюсь. Вот Рубцов соединил разных людей, разных профессий, разных регионов. И у нас уже так, вот мы когда собираемся на какие-то рубцовские встречи, у нас получается такое единство, что не хочется расходиться и разъезжаться, и разбегаться. И получилась такая большая рубцовская семья, которая живет даже теперь уже и в Китае. Рубцовская семья, друзьям-соратникам. Он нам брат, конечно, старший. Нас вокруг себя собравший разных, юных и не очень, что не важно, между прочим. Потому что душ родство – это тоже волшебство.
Вы подумайте, семья там, где жизнь течет своя по особенным законам. Коль с Рубцовым не знакомы, это трудно объяснить, но между нами словно нить, слов его живые строки, потому друг другу локоть подставляем и плечо. Нужно, встанем и с мечом, друг за друга будто братья, нашей всей рубцовской ратью. Спасибо за внимание. Я хочу подарить Галине Алексеевне 2 книжечки для музея. Спасибо. Спасибо. Будем читать. Подпишу, не подписал. А вы сказали, что как уже дети исполняете. Позориться. Мы будем слушать с удовольствием. Певцы есть лучше меня. Ну сейчас, я думаю, мы дадим слово у нас представителю иностранного государства, Китая, Лувенья. Она уже такая стала, уже наша, такая родная. Мы на самом деле уже с ней и на многих мероприятиях были, и на Беловских чтениях, и на Абрамовских чтениях, и на второй раз уже в Николе. И была у нас и в Череповце, и в общем, и в Санкт-Петербурге. Мы ее все очень любим, так что, Лувенья, вам слово. Давайте подаем аплодисменты. Я очень рада сегодня, хотя мне праздновала. Это праздного света, но я чувствую, что близкой душой. И я очень люблю такое слово, русское слово душа. Да, и я хочу поглубже понять русский. Да, понять, да. И через поэзию Рубцова. И я очень люблю Рубцова. Я недавно переводила несколько стихотворений. Куда? Видение на холме. Можно чуть-чуть погромче. Или поближе. Поближе, Или поближе, поближе. чуть-чуть. Ага, вот сюда. Еще ближе. Можно. Да, чтобы поставить немножко подальше. Ага. вид见那很妙，山岗上的幻景。我跑上山岗，又坠落至草地。山谷里蓦地散发出古老的气息。忽然，残酷战争的画面，在这一刻我真切地看见。岸上满天星斗的寂寥光芒，以及俄罗斯你成行的飞鸟，被颧骨高高的拔都，那浸在鲜血和珠宝中的圆头靴子，刹那间遮蔽。俄罗斯啊，罗斯，无论我望向哪里，为你所有的磨难和战役，我爱你，俄罗斯，爱你古老的年日，你的森林，你的墓地，你的祷词，我爱你的小木屋和鲜花，还有灼热的天空，还有山水畔柳树的絮语，我永远爱你，直到长眠之时。俄罗斯啊，俄罗斯，请保重自己，保重。看呐，他们又从四面袭来，彼时的鞑靼人和蒙古人，他们又冲向了你的森林和谷地。他们举着旗帜上黑色的十字架，他们面向天空画起了十字。我四周看到的不是森林，而是俄罗斯的郊野的十字架林。十字架，十字架，我再也不能够。我猛地从眼前挪开双手，蓦然看见草场上半住腿的马匹安闲地嚼着野草，它们嘶鸣在山杨树旁某个地方，伴随着悠长的马嘶，是我头顶上罗斯那不朽的星辰，高悬的星辰静静地闪着光。Что вот в Николе звучат его стихи на китайском. Россия не себя хранила. А как, Венья, а как звучит строчка «Россия, Русь, храни себя, храни»? Россия – это 俄罗斯，俄罗斯，Россия。 Просто прочитайте. Россия, Русь, храни себя, храни. Прочитайте. 俄罗斯啊，罗斯啊，не。俄罗斯啊，俄罗斯，请保重自己，保重。
Еще. Я обращаю ваше внимание, что если зимой Вэнья читала стихи Рубцова на китайском других переводчиков, сейчас она читает стихи собственного перевода. То есть она сама перевела стихотворение. Сапоги мои, скрип да скрип. Сапоги мои, скрип да скрип. понятно. 我的靴子吱嘎吱嘎在白桦树下，我的靴子吱嘎吱嘎在山杨树下。每一棵白桦树下都长着蘑菇，那是白桦菇；每一棵山杨树下都长着蘑菇，那是山羊菇。你是否知道森林里有女巫在哀泣？她们唱着孩子的歌，使人心醉神迷。一切都透露出寂静中的那般美丽，仿佛你的心灵能够看得到梦境。飘游的云朵以及荒僻的月菊沼地中大大小小的枝梢，会迷醉你的眼睛。这就是罗斯大地上的森林，它光辉熠熠。这就是森林的罗斯大地上祖母的童话故事。嘿，不是巫女用甜蜜的歌曲引得我发疯着迷，使我迷醉的是村舍外遥远的果实累累的时节，短暂的时节。我的靴子吱嘎吱嘎在白桦树下，我的靴子吱嘎吱嘎在山杨树下。每一棵白桦树下都长着蘑菇，那是白桦菇；每一棵山杨树下都长着蘑菇，那是山杨菇。Самый главный вопрос. А как перевести на китайский скрип да скрип? Я хотела спросить, что А подосиновик? подосиновик. Нету там подосиновика у них. На самом деле в Китае нет такого. Нету такого. Я переводила как шаньянгу, я не знаю правильно. Шампиньон, в общем, ну понятно. Скажите, пожалуйста, когда больше понравилось, зимой или вот сейчас, летом? Сейчас, Зимой знаю, что замерзли вы. да, но зимой тоже. Видели в Ну, валеночках. понравилось? Да, понравилось. А когда лучше, сейчас или все-таки зимой? Я думаю, сейчас. Сейчас Многие не мерзнут. Вот еще такой вопрос. Вот наши известные строчки из стихотворения «Русский огонек». «За все добро расплатимся добром, за всю любовь расплатимся любовью». Как они звучат на китайском? я думаю, я не очень хорошо переводила. Но можно перевести как бы не обязательно стихами, а просто даже просто подстрочный перевод, как бы в прозе Трудно сказать. переводить и так поэтически, и так и как выражение. Я переводила как以善报善，以爱报爱，очень простое выражение. Понятно. А слушатели-то есть у вас? Вы, да, вы у стихов себя Рубцова? читаете? Слушатели стихов Рубцова у вас есть в вашем переводе? Почитатели у вас в Китае есть? Да, есть. Кому-то это интересно, кроме вас? Да, конечно, есть. Раньше я писала статью о том, что в Китае есть поэт, современный поэт. Он похож на... Его поэтический стиль очень похож на Рубцова. Да, и он на самом деле он подражает поэзии Рубцова. И он хорошо знает русский язык, и хорошо знает Рубцова, Есенина и русскую поэзию. И он много переводит Есенина и Пушкина. И так. Здорово. Вэнья, а в Китае Рубцова знают вообще вот как поэта? Нет. Пока нет. То есть вы открываете? Да, я открываю. Мы вам желаем, чтобы вы Рубцовский центр в Китае открыли, чтобы там появились почитатели. Даешь Рубцовский центр. Мы приедем.
еще один вопрос. Вот Венья, она очень много путешествует по России. Веркало, Тимониха, Вологда, Москва, Санкт-Петербург, Тотьмань. Есть любимое место в России? Много. А все-таки... Самое любимое, самое. Санкт-Петербург. У каждого есть, у каждого места своя особенность. И Вола, и Вологда, Санкт-Петербург, Москва тоже очень люблю. Спасибо. Еще Рубцов. Спасибо, Лаванья. Друзья, еще есть вопросы к нашей... А в Китае собираются по поводу вот юбилеев каких-то своих поэтов? Вот это распространено в Китае или нет? Да. Есть такое, да? Да. Дуфу, говорю, А вы например. знаете, О, нашли знакомого китайского поэта, знакомого для двоих. Так это древний. да, он жил в 8 веке. В 8 веке китайский поэт жил, да. А вот современные китайские поэты, они о чем пишут преимущественно? Какие темы? Какие темы? Да, современные китайские поэты. Современные. Внутренние переживания. Да, переживания. Состояние. Да, состояние. Такой модернизм, трудно сказать. Одиночестве человека. Да. И о природе тоже. О любви. Это будущее поэзия. То есть правильно, о внутренних переживаниях это о душе, да, получается? Да, Наверное. да. Поэтому... Друзья, еще, Еще стихотворение. еще вопросы? Прочесть-то. Есть вопросы? Еще стихи. Давайте еще прочитать. Почитайте еще что-нибудь. Левитан. Левитан. 列维坦，泛红的雾霭注视着泡沫房子的眼睛，在一片风铃草草地上敲响了较长的钟声，钟声时远时近，在窗边靠着柱子，我听见铮铮作响的钟声，还有风铃草的喧鸣，每一声钟鸣都在我内心激起新的欢乐和力量。你的草地的喧响，不比你螺丝的钟声更低沉。 Как лачуги вы перевели на китайский язык? Лачуги. Слово лачуги. Лачуги, 风铃草，风铃草， Ну, бедное жилье, что-то. В Китае тоже, наверное, лачуги есть, да? Да где же их нет? Можно вопрос? Вопрос можно? Простите, пожалуйста. Вот вы чувствуете особое внимание, допустим, даже то внимание, которое вы не имеете у себя на родине. Ну, не кружит ли вам это головку? Оставайтесь ли вот для нас вы человек такой бескорыстный, скромный. Так вот, вот эту скромность удается вам сохранить при таком внимании огромном к вам. Желаем вам вот такой оставаться, желаем, чтобы у вас вот Если перевести, Да. вы очень скромны. Здесь большое внимание к вам. Как вы с этим справляетесь? Справляетесь. Как вы это переносите, справляетесь? Понимаете. Это приятно для вас? Переживаете. Да, конечно, приятно. Не мучает ли вас слава? Не кружит ли голову? Да. голову переведите. Как бы это перевести-то еще? Остаетесь ли вы? Остаетесь ли такой же скромный? Я, если честно, в тупике, я не знаю, как Не мучайте перевести. человека, да. Все нормально у него. Мне кажется, что все нормально. Гордыня не страдает. Видно, да. Спасибо
большого Луванье. Мы очень много прочитали стихов Рубцова на Китай. Луванья, Да, спасибо. год была в России, 30 августа она, к сожалению, уезжает обратно в Китай. Поэтому уже на событиях Рубцовской осени в Николе она побывать не сможет. Увы. День Флоры и Лавры. Помните, дорогая моя, что в этот день, дорогой Николе, где вы побывали, будет праздник Флора и Лавры. Вот в этом здесь в селе Никола. Ваш праздник. Вера Владимировна, вам на сцену выход ваш. Череповец. Спасибо.